К большому обмену военнопленными с представителями боевиков предстоит поменять. 100 на 100 военнопленных. Этот обмен может случиться в ближайшее время. Собственно, наша сторона готова к переговорам и к самому процессу. Собственно, идут подготовка уже более двух недель. Однако представители так называемых ЛНР и ДНР затягивают реализацию этого плана. Но вот все точки надъема мы хотели бы сегодня расставить с руководителем Объединенного координационного центра содействия и освобождению заложников при СБУ Юрием Танзитом. Он у нас на связи. Юрий, доброе утро. Доброе утро. Юрий, у нас буквально два вопроса. Мы помним, что по Минским соглашениям, по вторым, должны были обменять военнопленных по принципу всех на всех. Почему этого не происходит? Мы в процессе уже провели две операции и отдали 222 человека, потом 52, забрали в первой группе 150 человек, потом 139. Кроме этого ежедневно освобождаются ребята, которые выходят оттуда, используя разные пути, начиная от специальных операций когда заходят туда, по легенде, люди, агенты СБУ или специально обученные работники, заканчивая работой обычных волонтеров, безымянных героев, которые каждый день выводят оттуда наших ребят. Юрий, я понимаю, а вот то, что вы как раз все это перечисляете в деталях, оно как раз и говорит, что формула «всех на всех» не срабатывает. То есть пока об обмене пленными ну, «всех на всех» речь не идет? Со стороны Украины мы выполняем шестой пункт минских договоренностей и отдаем всех, кого можем отдать по закону Украины. Потому что здесь мы живем, в нашем государстве, здесь закон, конституция, есть Верховная Рада, президенты. Мы согласно всему этому делаем то, что мы можем. То есть тех людей, себя с этими республиками, Самопровозглашенными, мы отдаем. Вот мы сейчас готовим такую большую группу, выводим их законным способом, чтобы передать на ту сторону. Ждем от той стороны таких же адекватных действий. Мы знаем, где находятся наши ребята, и мы сделаем все, чтобы их забрать. Еще один вопрос, последний вопрос. А по какому принципу отбираются те люди, которые входят, ну вот, в те стощи, в, в списке обменных военнопленных? Кто их составляет? Украинская сторона или та сторона решает, кого из наших военнопленных на случай отдавать? Вы знаете, идет сопоставление списков. Нам передают с разных источников оттуда списки. То есть есть так называемые самопровозглашенные республики, ДНР есть полевые командиры которые тоже запрашивают людей которых задерживали здесь точно так же у нас есть непосредственно списки из специальных структур которые ими занимаются и мы сопоставляем и накладываем на то что мы можем сделать в данном моменте чтобы их освободить законным способом мы точно так же со своей стороны передаем списки туда и мы помогаем иногда той стороне подсказываем где находятся наши ребята Понятно, спасибо. Главный руководитель Объединенного координационного центра содействия и освобождения заложников при СБУ Юрий Танзит был с нами на связи. Ну так или иначе, вот в рамках Минских соглашений была предусмотрена история о том, что всех на всех обменяют, пока этого не реализуется, пока всякий раз идет это партиями, 200 человек, 150 человек, вот ближайшая схема будет 100 на 100. Ну а списки, соответственно, тоже формируются в результате сложного переговорного процесса, в результате, ну по итогу которого приходится много как бы разных Интересов учитывать.